Так, я у Уиллис Тауэр. Что с Хеленой? Судя по апдейтам, она любит делать селфи. А тут у нас дакфейс. О, Господи. Вся лента в котиках. Зачем тебе эта бестолковка? Я ищу ее дядю, а через Хелену быстрее выйдет. Есть кое-что. Утром запустила фотку. Очередное селфи. Брюнетка в очках. И с зеленым рюкзаком. Слава соцсетям. Найду ее. Копаю дальше. Мне это не нравится. Спокойно, ты же новичок. Я знаю. Не буду тебя нагружать. Что мне делать? Просто жди моего звонка. Ты ничего такого не сделаешь. Просто принесешь посылку. Ну... О, бедная. Чего? Нашла ее медданные. Аборт в том году. Понятно, зачем ходит к психологу. Вот тебя понесло. Забей на биографию. Где Хелена? Блин, я-то тут при чем, если инфа так и лезет? Я и не хозяйка. Погодь, круто. Что-то новое запустила. Она на Коннелли Сквер. Стеклянная хрень. Хелена там. Понял. Молодцом, Клара. Удали эти файлы. Ты же знаешь, Эйден, мы за свободу информации. Клара. Тише. Невиновных мы не трогаем. Представляешь? А как же быть, если забыл принять? Можно я? Думаешь, не стоит? Больно? Да. И он настроен серьезно? Так вот оно что. О, да. Так, Хелена. Начнем. Алло. Мисс Тучи, это доктор Хаят из городской больницы. Мы получили анализы вашего дяди, но в карте есть только ваш номер. Можете дать его телефон? Это срочно. Не, пардон, мы с дядей 100 лет не общались. Ладно, извините. Терпение. Да. Дядя Анжи? Хелена, опять нужны билеты на... Попался. Где же ты, Анджело Туччи? Ну, началось. Анджело Туччи. Он будет следить за переводом моего свидетеля. Кто-то хочет раскрыть личность Мстителя и платит Туччи. Удачи им. Что ты там мешкаешь, Пирс? Нашел его? Засек через GPS. Так что совсем скоро отрублю. Блеск. Пирс? Тарань его! Что там? Так, похоже, ты нажил себе пару врагов, а может и не пару. В общем, начинай. Нужна помощь! Живо!
Готово. Перевод не состоится. Так, осталось попасть в тюрьму. Поболтать с моим свидетелем. Боже, это же тот чувак, его копы ищут. У тебя еще есть связи в тюрьме? Устроить бы твоему парню несчастный случай. Но никто ж на такой не подпишется. Ну, нарвусь на арест. Легко. Только нахрена это надо? Этот свидетель. Он же никто. Оказался не там, не в то время. Меня не искал. Зачем убивать? Можно просто объяснить, что ему от меня не скрыться. Просто отстойнейший план. Я за. Найду схему. Проведу тебя, как влезешь. Что еще? Смартфон. Дружок, да у тебя проблемы. Прям зависимость. Джорди. Без него никак. Его отберут прямо на входе. Да, не кипиши, шучу я. Ха, доставим мобилу. Есть у меня там чувак, справится. Исправительный центр Пейлин. Администрация договорилась с Блюм об обновлении системы. Они полностью перешли на цифру. Если он в старом здании, будут проблемы, но Блюм не тормозят. Спасибо им за мою легкую жизнь. Стой! Брось ствол! Мордой в пол, ну! Руки за голову! Живо! Давай! Скажи, Джорди, мы квиты? Замри! Пирс, Эйден. Смит! Вы же устраиваете такой шмон приписки, чувак. Откуда у меня палево взяться? Да, да, одни невиновные вокруг. Иди давай. Про права человека слышал, тупой баран. Заткнись уже. Джорди, я внутри. Да ты что? Молчал бы. Накосячил ты, а разгребать теперь мне. Ты давай-ка потише. Если попадешься, то мне тебя оттуда не вытащить. Разыщу тюремный график. Я на связи. Джорди, график я нашел. Где двор для прогулок? Наверху.
ну стой! Устраивает им разнос. Из-за этой сраной автоматики люди работу теряют. Теле говорит, ему зарплату урезали. Отстой. Просто полный отстой. Кажется, у этого чувака имеется татуировка на все лицо. Дерьмовая. Зато очень приметная. Он где-то здесь. Куин пустую рисковать не станет. Блин, чел. А мне как примах? Работай. О, ну нахрен. Чё за херня? Чёрт, Винг. С чего родне валить друг друга? Да, я тоже не допер. 100 пудов какая-то подстава. Вот кто писался... Перевести пленника не вышло. Про этого хрена. Что Типа ж, всё. план Б. Что от нас надо? Заставьте его говорить любой ценой. Все понял. Опа. Так, как до тебя добраться? Какой еще перевод? Кто вы такие? Требую адвоката. Куда мы? Че молчишь? Боже мой, Где да документы? заткнись ты уже! Где мой адвокат? К адвокату и идем. Ё-моё! Только отряхнем Ты тебя что придумал? сперва. Я не вожусь с Да продажными. заткнись ты уже! Черт, нужно действовать, пока его не убили. У нас проблема. Его увели охранники. Черт, подвал, они в подвале.
Я смотрю, какие-то темные делишки тут творятся. Давай, наведи порядок в тюремной системе. Все чисто. Дверь нараспашку. Сигнала тревоги не было, гляди в оба. Что, два лузера забыли на стадионе? Без нас дело проворачивали? Думаешь, мы без больших друзей? А с ними делиться кто будет? Нет, я же сказал, ничего не было. Нам позвонили. Нагрели. Хорош брать. Мы предупреждали. Считаешь, что ты бессмертный? Да сколько можно? Все, что знаешь, сказал. Клянусь. Сам себя делаешь хуже. Я взял этого засранца. Да ладно, давайте. Хочешь уехать отсюда прямиком в морг? Обходим его! Наверняка он вон там. Руки! Лучше по-хорошему. Ой, хочу посмотреть на твою рожу. Одному что ты видишь? Попал в него. Он не может Он спрятаться. Послали сюда! Внимание, слышу выстрелы! Офицер ранен! Не девать! Всем лечь! Ну и жопа! Вы на линии огня! Засек цель! Золю! Черт! Вот это я блин! Давай! Добивай же! Господи, все мертвы! Ой, черт! Твою мать! Всех уложил! Сука! Ты меня достал! Нужна помощь, срочно! Скорую! Меня Люди! На помощь! Тихо. Ты здесь. Как ты сюда попал? Знаешь, это было просто. Все эти современные здания
облегчают задачу. Мы знакомы? Что? Мы встречались? Нет. Нет. Ни разу в жизни, чел. Я так и думал. Ты у нас тут на 60 дней. Паиньки выходят через месяц. Читай. 60 лет? Ты чё, чувак? Расписываю тебе варианты. Вдруг захочется поболтать с кем-нибудь или копом стукнуть. Все ясно? Всем постам. Боевая тревога. Сбежал белый мужчина Джо Смит. Шлите наряд в прачечную. У нас пропала связь. Понял. Действуем. Джорди, готово. Круто. Теперь самое время выбираться. Правда, к тебе там подарок плывет. Где? Поверь, не пропустишь. Всем постам. Обнаружен подозреваемый. Офицерам нужна подмога. Ну что, готовы? Массовый гипноз. Реально. Вот зачем они наняли соцпсихолога. Всем постам. Всем постам. Нужно подкрепление! Короче, система гребет вагоны данных, но обо всех. А уж мы с этой инфой. Всем постам. Обнаружен подозреваемый. Офицерам нужна подмога. База всем постам. Вертолет на подходе. Стоять! Стой! Будем стрелять! На дороге! Походу я влип! Это полиция. Тормози. Дайте я его размажу! Остановите машину! Черт, ранен! Объект бросил машину. Преследуем. Так, обходим его. Стой! Будем стрелять! Мы несем погоню! Он сам не остановится! Тарань его! В2 базе. Цели удалось скрыться. Прием. Отправляем один усиленный наряд на поиски. База, мы снова видим объект. Врежемся в него! Пацану его! Ранили!
Внимание, патрульная машина уже в пути. Стой! Будем стрелять! Его нужно остановить. Сейчас я его в бок долбану. Это полиция. Останови машину. Идем на таран! Приезжай, Срочно нужна скорая! Срочно нужен выделенный доступ к сети ЛС. Останови машину. Сдавайся. Я в него врежусь. Черт, на помощь! Я прижму его! Заходим на другую точку. Стоять, не с места! Тормози. Повторяю, тормози. Движется прямо на нас. Нам же проще. Нужна подмога! Идем на таран! Остановите машину. Стоять! Протараню его! Останови машину! Тормози. Это еще что за хрень? К обочине. Сейчас я его достану! Вот только шипов нам не хватало! Полиция! Видимость нулевая. Ищем выгодную позицию. Стой! Тормози! Идем прямо на нас. Берем на прицел. Внимание, усиленный наряд начал поиски подозреваемого. Это полиция. Останови машину. Не видим объект. Заходим на другую позицию. В туннелях уже искали? Объект должен быть поблизости, мы его найдем. База, это Дэвид 725. Объявляем его в Странно, розыск. план сработал. Я в безопасности. Так, убийца Лены. Я обязан найти его. Дэмиан трепал про второго хакера. В Мерло кто-то был. Нужно потрясти Дэмиана. Эйден, откуда столько грубости? Радуйся, что жив. Мы же были друзьями. Тебя не узнать. Заделался крутым хакером. Даже слышал, мстителем стал. Ты что-то ляпнул про второго хакера в Мерло. Но мы и так знали, что там кто-то был. Что тебе известно? А, любопытно, да? Что ж, встретимся, обсудим. Говори. О встрече подумаю. Не-не, условия диктую я. Да и последняя беседа не задалась. Буду рад встрече. Не томи.
Обстановка в Росифремонт продолжает накаляться, в связи с чем мэр Рашмар принял решение о создании спецподразделения для борьбы с преступностью. Однако жители Вордс считают, что это всего лишь очередной пиар-ход, который не даст результата.